я в Дубае, я сейчас отдыхаю, да, я так богатый, я это не скрываю. Все мои подруги с собой не замечают, они а видят мои шмотки и тупо повторяют. пусть не забывают, что тут королева. Привет, люди! Ты говоришь молочную кашу, чили яйцо? А? Ты говоришь кашу молочную, чили яйцо с кукурузной и зыковой. Я съел и яйцо, и каши. И нет, чуть-чуть каши. Прям капли, багато каши не И там два яйца вареных. Елки Привет, веселые коты. Там у меня опять стрим. let Я иду. А, я же отец. А, я одну секунду. Я секунду дойду. Докажу пару минут, что непонятного в слове несколько минут. Привет, люди. Идем за реестр. Всё, да, я иду есть. А я, хочу, чтобы есть. что есть. ты хочешь. Ест. <свят> Вообще, да. Так, нам понадобится широкоугольная линза. Я не на час, я вот сыр прям не откину. Я его сегодня не кину, то я его половину вот этого не помежу, да, не помежда. Я Не знаю вообще, что чат робит. Это здесь обновление пошло в Ютубе. Я даже не могу обновить чат. Так, это запотевает стекло. Вроде и нема такого перепада температуры, но телефон горячий, а стекло прохладное, и оно моментально запотевает. он выбирает. Хорошо. я опять заплатил. Да, я так и знал, что у меня чат завис. Да, Наверное. Я так и знал, что у меня чат завис. Зашел до телефона другого. И тут куча как сообщений. Нет. Сейчас будем отвечать. Если отвечать. Привет, Ларри. Да елки, черт мой, Василь, я из Житомирской области. Коростенский район. Что делаешь? Что самый Бадик, 100? Привет, дорогой, тебе, Сохип, привет. Так, что че делаешь? Че пушило? Ем. Делаешь. Ну, уже ем, Заря. Почему не на питание? Чат не робит. Минути це координати, да? А час це хвилини, іди в туалет. Ще не хочу. Пока, Ларі, що не йдеш їсти, э, за моноколь на телефон, щоб ще не заляпати. Ні, це широкий угол. Линза на телефон. Санек, привет. Короче, можете уже Я с другого телефона читаю. бы на этом телефоне не работает через обновление youtube зары плохо работает стандартно вообще когда идут обновления то трансляции может вообще не рубить а будет ему завантажить видео на канал А це щось все робить, ну не дуже хорошо. Вася, зараз йду допомагати погороду. Чого така порція мала, то що я ще буду їсти варені яйця. Привет, мусульманин. Рад видать тебя на канале. Ты все ешь, да? Из недавних пор. zaka yi dimfarki zuwa типа... Либо... Не могу одну с собой брать. Ловашка, да? По-любому воду с собой надо брать. Одну бутылку хватит, Конечно. Ничего себе, мусульмане, ну что mm -hmm. так, экономишь еду? Так это, дай мне. Спать. <свеч> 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 а за ушами ездил в магазин? Не, не ездил за ушами в магазин. Прикол, очень классный прикол, взгляд на камеру, вот так его. Мусульмане может и не есть, но я сомневаюсь, что мусульмане может и не есть. Есть, ну, штуки два-три, не больше. То опять эти вот, религиозные дебаты идут. Хорошо, хоть письками не меряются, кого длиннее. Вы и пить не можете. Пишет мусульманин. Хавин пьет. Ну Наверное, нет. Рамадан пост месяц у них. Играть перед людьми. Да я вообще аморальный человек, Алекс. Ты что, что, не знаешь? Только ночью. А, только ночью можно есть, и ничего себе. То что голодный сидел Рамадан, наверное. Это ваша сторона мерится. Да не мусульманин. И ваш, тоже. Служил бы мусульмане, и мусульман, илы, сало. И наши то, и Батька свидетель только мусульмане, сало и а, Так. Как служил. Бы. Рамадан такой к примеру. Я понял. Я не тут же и дальше. Хорошо, Александр. Да, через кто там, Алекс. Чтоб не будешь истинный маршрут тут ноги кинешь. Ну. Но. Тот самый панда. А мусульманин не виска. Ну, честно, не искала. А за кого он года? Джуиди, привет. мусульмане, ты за кого года? Знаешь, крупные пацаны с 90-х, 99-го года рождения. Понял суть. Так, моя семья придерживается, мы не пьем, не едим свинину. Молодец, мусульманин. Похвали. Су, Хорошо, в же... какие ситуации попадает людина. Хорошо, жрать не запретишь. Мусульманин с 92-х. А, ну то дети. Молодой, считай. Когда не что есть, ты мусишь есть. и мусиш салу и все, потому что ноги откинем. Хорошо, хто з Союзу, тот знає. Що мусульмані теж їдять сало. Да. То що там вибору не було. Да. Це не там? Діло в тому, що вибори є. Якщо ти вдома, у тебе все є, ти можеш не їсти сало, не. нічого. Ну коли ти в армії, наприклад... Але це ж не йде оскорблення чувств віруючих, держава не восприймає да. е, другу веру, що вони не їдять. Да, сало. Да. І вони мусили їсти, тому що не було що їсти тоді. Знаєш, ноги, через день наряду йдеш. Ну. чем есть, что попало. Да, да в наряды идешь. Зима, холод у особо, летом хорошо, но зимою это вешалка, одним словом, через день в наряды. Куда тебя везут 35 километров, еще 40, еще в Урале, зимою, под Теном, знаешь, mm -hmm. приезжаешь, и тебя сразу с караулки в наряд, на, под жопу, на улицу, да, на там 3 выгоняют, собаку. Выходим с, поста. Обед, ну, вечера. Там что едят, и не едят Там не дивятся. Что оно ну, и до чего Каштопля, каштопля, картопля, каша, каша, карто, карто, не все равно подливали, там не дивится, мясо, яке там то мясо, свинина, коровина, э, -э, -э, -э. там мясо, там кость одна, а Спасибо, мясо. Олег. Батя вытяжку врубил. Да, Александр, опять жду на камеру. Я такой. Что он мне скажет? Панда пишет, батя вытяжку врубил. Вытяжку. Пензель, рассказ свой. Так, мусульманин пишет, я соблюдаю сабр, терпение. Свинина для меня это как до хрякина. Я... Не могу и не буду ее есть. До лучшего фона звукового. Так пиво варил Не смотри, тебя не привязали. Панда пишет. Молодец, мусульмане. Работал в морге. Запах трупа такой же, как у свинина. Гришники пишет панда. Вообще свинину нема причин, чтобы не есть. Мусульмане не едят свинину, тоже так сказал Аллах. А не через те, що вона воняє, що вона не полезна. Це я... Я много мусульманів слухав. Проповідників всяких. Так що мусульмані, не гоні, що там смердить свинина, ще щось. не нельзя їсти, бо є їсти Бог, а не через те, що вона воняє. Так що ти такий мусульманин, як я християнин. Андрей, привет. Кстати, да. Наверное, до Хлякина одинаково воняет. И тоже жене своей и замечание. Нам можно. Мы ему свинину, нам можно пить вино. Но не алкашит. Христианство позволяет пить, но немного. Она не должна для тебя так ассоциироваться, мусульмане. Это неправильно. Свинина не должна ассоциироваться. Ее просто нельзя есть, бо нельзя. А не вона воняет. Это все нелепые оправдание. Все полезно, что в рот полезло. Ну не всегда. Шашлык недавно был очень вкусный. Да, нельзя читай Библию. Там она, нам она, мы христиане. Новый Завет позволяет, Новый Завет. Старый Завет то одно, а Новый Завет это и христианство. Старый Завет входит в мусульманство и у, иудаизм, а вот в христианство внесли все правки в Новом Завете. То вот Библия, это книга Тора там, три главные части книжки. Я не помню. Первое бытие, а две остальных не помню. Это Старый Завет. Старый Завет входит в три мощнейшие религии. Христианство, мусульманство и иудаизм. А дальше в мусульманстве правки вносит Коран. И я забыл, еще там книги есть кроме Корана, я тоже еще главные книги, я забыл, как они называются. В иудаизме свои книги, а в христианстве это Новый Завет. 206 страница Ветхий Завет. Ты знаешь, что нельзя кого ты учишь. Ну, это для тебя, мусульмане. Я еще раз повторяю. Для меня свинина это мертвый труп. Ясно, панда, молодец, каждый чтобы не ел. Новый завет переписанный под вас, чтобы могли жрать все и бухать. Может я в морозе порубил, то теж не ел бы мясо. А, в морозе. крана Корана, не. Ничего. А как же тело? да? Ч ты мелешь, Я забыл. Е. Е, бо я конкретно изучал все уверования. Моя память э, херова на название. Но я знаю, что Е. Там те поучительные истории всякие. Какие там Е специальные ученые, которые разбирают их и правильно толкуют. Кроме Корана еще есть книги. Да, да, любой. Примерно, ты, ты примерно попал в точку. Ну да, главный Коран, но я же есть еще книги, которые много чего объясняют в мусульманстве. Коран не единственная книга. Так, как, допустим, Библия. Все говорят, что Библия — это одна, но на самом деле Библия — это 66 книг. 66 книг, представляете? Это не одна книга, это 66 книг. Причем цифра такая, 66 от Библии, это 66 книг. Ага. Я долго читал, не помню сколько, не знаю, что долго читал. Думаю. Наверное, полтора года читал, по чуть-чуть, по пару листов. Но ну, я книга Дило гадил, кого-то, чи дотримуватись, чи не писание Да, панда, ты правый, абсолютно. Хто що гаразд? Мати, що вообще є не буде. А чай будемо пити? Я не знаю, Діма. Заїде. Собирай коня, а я буду збиратися. Все одно мати треба, щоб поїла. Я поки ми з коня запряжу все, але все одно треба, щоб поїла, а тоді поїдемо, Діма. А що? Людина голодна, не треба, щоб їхала на роботу. Пойдемо. не собирайся. готовы, что ты готов. Я понял. Она поела, села и поела. Я Будет ты, ты, ты правый по своему. Знаете, в чем разница? Правды и истины. Правда у каждого своя, а истина одна. Истину никто не знает, а все правые по своим. Все заключается в том, поступай так, как я... Хотів, щоб з тобою поступали. Пиздєш, батько. Пиздєж. Поступай ти так, як хочете, щоб з вами поступали. Бог ти мой. Який мій отець наївний. Мені кажеться. Він в житті не познав. Ти мені скажи, батько, з тобою якось поступали, як ти поступав з другими. Що? Батько каже, я вам скажу одне. Вот ми зарелівав. надо поступати з людьми так, як хоч, щоб поступали з тобою. Піздеш повна. Хто небудь поступав з тобою, так як ти поступаєш з другим. Дима, виходь на дорогу і починай всі морди бити. А чого морди бити? Батько, ти з вам помог! Тобі ти з колком помог? Сколько тобі помогло людей? Всі пісюном по гобі поводили. Вс, Дима, їдемо. Последнє писання, ти знаєш, що я последнє писання. Це ви знов про Бога говорите. Ну да. і іди, я ти не ходила все. Це саме правильно, як. ма не Прайма, ти, я ще коня не привів, так. Я, вже да, привела. На полі я привела коня вже. Ну то я поки запрягать буду все, поїдеш. Я приїду, тоді прийду. Ну так, да. якщо, якщо Коран саме правильно тіга, то чого всі не мусульман? Чо Бог не спустив собі, не сказав. Слухайте, вірте одовето, чого ви як дібили. Все, до правила. дотримуйтесь їх, чого не ти так? Ти будеш брати з собою все про цим далі. Скоро все буде, да, мусульмані, скоро все буде, буде е, обрабатування гарбузов. <реку> заходьте на ефір. Да, заходьте. Ми... Все буде в ефірі. Все буде в ефірі. Е, Що ти мене питала? В яще, в яще да, треба. все буду брать, будем снимать в эфирах, все вести. Так, все. Через 50-60 ЛНТ. Короче, мусульмане. Мусульмане всегда говорят бойтесь день сюда уже близок. День сюда уже близок. Уже сколько тысяч год говорят так, да ни хера что не пришлось. вид меняется. Да. Все, люди, всем пока. Погнал я на працю. Приходите на трансляции.